Вообще. Я не ожидала, честное слово. Меня зовут Ольга Панкратова. Мне 37 лет. Я из города Севастополя и я пришла, чтобы победить. Витаю вас. Дякую. Скільки років ви служите? 18. Ви служите на воєнно-морському флоті? Так, да, я служила на морському флоті. Тому що в армії, вірніше, на флоті служили э, мої предки, і мій батько, і мій дід, і всі чоловіки в нашій сім'ї практично. О чому були основні труднощі? Я такой своелюбивый очень человек. И мне первый месяц, когда я призвалась, мне было 19 лет, и я плакала просто крокодилями слезами. Мне было так сложно, я не понимала, зачем эти все занять. Но потом, через какое-то время, настолько мне это понравилось как-то, возможно, я стала получать какие-то профессиональные навыки. Мне это стало интересно. Я начала выполнять какие-то нормативы очень быстро. Я выучила азбуку Морза. Я могла передавать по телеграфному аппарату информацию очень быстро в разные концы страны. И вообще хотела быть генералом. Как тут в мою жизнь пришло творчество, ГИТИС, э, и я поступила на актерский факультет и закончила его благополучно. И стала солисткой ансамбля песни и пляски» Черноморского флота. А вот эти все знания и весь этот опыт как вам поможет сегодня на слепых прослушиваниях? Я надеюсь, я надеюсь, что мой острый слух, который принимал, мог принять азбуку Борса и всю эту информацию, как-то тронет э, судей, и они почувствуют этот такой акт передачи моего, моей души к ним. Cabeza, nombre de batirse, que justo el rayo fue lobel de llegar. Y que al regresar, parece decir: No le olvides el mano, no sabes me no tocar. Por una cabeza, me dejó un día, día que ya coqueta risonía, moquera. Que ahora corazón griendo, el amor que está me viviendo. Que mano una guerra, todo mi querer. más по по-справжнему может завоевать за лицо Украины, не как будет Ольга выбирать, как думаете? Мне тяжко сказать, потому что, враховывая то, что у нее есть человек, то я думаю, что не по Валерию. Тем более, что сейчас Саша, он небезпечен. Буэнос ночес! Полностью согласна, полностью согласна с вами. Доброго вечера. Добрый вечер. Как вас зовут? Меня зовут Ольга. Ольга. Где вы э, спеваете? Сколько лет вы спеваете? Ну, достаточно давно. Я пою на Черноморском флоте. А, а, а. Фуруна Кабеса. Кабеса голова, сдаете мне. Это из кинофильма очень старого. Поет ее Карлос Гардель, очень известный аргентинский. А списки вы значит эту песню? Ну, я просто люблю ее, и все. Класс. Мне она понравилась, и я ее сделала. Был инструментал, был фильм Запах женщины. И я нашла текст, нашла ноты и захотела ее спеть. И У вас получилось, как Спасибо. вы видите. Ну что, пришло время выбора? Фу. Честно сказать, вот честно, я сейчас буду говорить вообще без ранья. Я хотела абсолютно точно идти к Диане. Я знала, что если вдруг не повернется Диана, я пойду коллегу. я абсолютно не предполагала, что э, повернутся как бы эти два человека. Два, две И... секунды, разворачивай кресло назад. Нет! Ой, Саня, Саня, Постойте. Физическая сила, кстати, Александр. Я хочу сказать, что с Александром когда-то в моей жизни была встреча на море друзей. это было очень давно. И я совершенно не подозревала, что я могу пойти к Валерии. И я сейчас хочу, почему, я не знаю, ну вот как-то сердце мне вдруг подсказывает, что я хочу пойти к вам. К И мне. не потому, что к вам я... это кому? К вам кому мы не поняли? К Валерии. да. да что ж такое? Поздравляю. Что там было на том море? Голос классный. Всех парней. Спасибо. Не помню. Не припоминаю. Ой, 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 ой. Диана, ну концерт в Ялте меня порвал, честно. Вот в Ялте вот этого года. Вы с нами. Александр, я вас люблю. Вот так всегда. Любит, любит меня. А вы Отлично. кабеса. Вас, Не було ніяких сумнівих. Тукачка, извините, я должна просто свого партньора по, по предыдущему проєкту. Случайно, я вас вістаю. Спасибо. Было важко обрати між тренерами? Очень, очень, правда. Мне я, я не знаю, я потом как-то растерялась, уже там несла, что попала, мне кажется, что я там говорила, говорила. Но мне почему-то кажется, что я сделала правильный выбор абсолютно и, и, и абсолютно точно. Василь, ну, -то, да. Василь, мне тут по секрету сказ, що что вас дуже ровно чоловік, человек, тому вы ніякого разі не оберете Александра, тому ну, що, що да. человек вільний, тому вы обрали Валерию. Ну, я вообще, да. да так? Да. Это правда? Ну да, мы как замужние женщины друг друга поймем, я думаю. Ну, чоловік чоловік зрозуміє, чому ти сьогодні знаходиться? Я, я вітаю. Yeah, я вітаю вас у родині «Голос України-2» і це голос країни і наша Ольга.